Що йдеться? Депутатські пільги – це… не може підібрати, підібрати слово. А... Я не знаю жодної країни в світі, де є пільги. І взагалі пільги це знаєте, це атовізм. Вспомню. Чому ви не говорите, що треба? Я его, я его люблю, блядь, этого Захарченко. В Одесской области город 50 километров, недалеко. 50 километров. Знаете, не в километрах из расстояния измеряется. Два часа. 50 километров нужно ехать два часа. Как в Прибалтике некоторые латыши, эстонцы и так далее были в СС, в осужденной организации я одно могу сказать, СС. Я одно могу сказать по этому поводу. Если человек одел форму СС, то, то есть четкое... Он окрасил себя в те цвета, которые он окрасил себя. И люди, которые есть очень много по этому поводу точек зрения. Я четко придерживаюсь. И я четко понимаю, что те проявления, если вы уже так ребром ставите вопрос, Конечно, что, я, ребром. что а как я, якобы мы понял. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать. Хочу обратить внимание всех. А, встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми-демонстрантами, которые погибли. И все задают вопрос. А какой, например, очень интересный политический совет от Билла Клинтона? Какой? От Билла Клинтона. Будь проще и говори на понятном, на понятном языке, на понятном для людей языке. Потому что очень многие политики стараются говорить на ну, такой терминологии и так умно, что там, можно час слушать, а потом э, спросить его, а что ты понял из всего этого сказанного, человек не может абсолютно ничего пересказать. Uh, Yes, of course. Uh, what we and yes, of course, what we have to do. Uh, make next step and uh, and uh, step by step uh, and uh, first of all. And after that we can put the film what it's uh, uh, every step by step which uh, uh, Cool. Uh, hey. We will not, and yes, of course, this decentralized.